Срочная новость от карт для вас. Назовите ваше имя, что вас вот-вот ожидает. Счастье, семья, достаток, радость, гармония, любимый человек рядом. Все то, о чем вы мечтали. Все, что в вашем понятии счастья. Но здесь больше говорит, что вы будете настолько счастливы. Как будто был какой-то период затишья в вашей жизни. С чем-то вы распрощались. И говорят, что этот период, он как бы заканчивается. Все, приходит к счастью к тебе. Интересно, это же классно. Раскрывается ваш внутренний женский потенциал. Вы настолько здесь раскроетесь, либо это мужчина вас раскроет, либо вы вот на этапе раскрытия женственности, сексуальности, притяжения, вы на себя смотрите или посмотрите по-другому, что приведет вас к тому, что вы будете с любимым